Поэтому я сегодня с этих позиций вам рассказываю, что я сегодня пришел к вам, открылась, надо будет переизбрать. Закон такой, как приняли. Приняли закон нынешний в Верховном Совете, под себя же выбрали. Будет партийные выборы. Городів районах будуть пархів. А чому ями. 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 А, Такі що ви падете у ту мене. яму, пройдете, я вас пройду. Голова мами, а то ви ямика можна? Якщо я сьогодні хочу, якщо ви хочете, щоб я сказав те, що ви хочете від мене почути, і ви будете нормально реагувати, це можна сказати, але я не хочу бути популістом і, і сьогодні. Вас не що да я. Я, я сьогодні освічу Латишева це саме тільки прийду до декабря, Все це зроблю вам. Ми це хочете мене почути. Я просто кажу сьогодні, що якщо дороги ремонтувати городські, то їх треба кожен рік ремонтувати. Програма світла повинна бути. Ми повинні кожен рік виділяти кошти на освітлення. міста. водами нема свята. В общем, вода нема звіта. Я, я, я з вами погоджуюсь, але підхід тільки такий може бути, і треба чути людей тут, які тут є. І планувати не просто так, що ми от, вчора був як в Яківцях, там ремонтують дорогу. Тут. Ну, тут асфальт ложать, а там оце що знімають, віддають. Взяли, взяли значить, збирали збори, але не там засфальтували, засальтували дорогу яку? іншу. Там, де якби нові будинки побудовані, Навіть, хтось там заплатив і туди зробили. Так не может влада поступать. Поэтому, якщо при збори прийняли рішення, що в якій Я не знаю, не знаю, Тому що він генерал, того ви не могли попасти. Я не прийду, що він заходиться, коли на в Якому стані у нас криші, подвали, труби в підвалах, поділи. І як ви будете вером, чи як ви будете на це реагувати, чи допомагати? Вони ж таки закон що... довжний нормальному стані треба від жителів об'єднатися в ОСБ. Тебе не може. Розумієте, криша, під'їзди, порвали і комунікація повинна бути за комунальний рахунок.

который сейчас прошел, что выиграли эти самые, что это не правомочно было повышение цен. Как вы будете смотреть на местах это? Будете вы поддерживать народ для того, чтобы отменить эти? Конечно, будем поддерживать. Потому что народ, я думаю, навряд ли... А почему? Потому что я еще раз рассказываю. Только же рассказываю, еще раз рассказываю. 1500 гривен сегодня стоимость украинского газа. 16 миллиардов мы добываем, но не прошлый президент, нет, не хватает смелости, потому что сегодня кто газ добывает Добывают частники, в том числе олигархи. Послушайте, власть центральная должна сегодня принять решение и для населения сделать меньше, у нее есть такая возможность. А мы сегодня пытаемся спасти нафтогаз, его дырку финансовую, уравняв промышленный и для населения газ по 7200. Что бы там ни говорили, но Азаров боялся этого сделать. Да, не... а, нет. А, нет. а когда нам не опускают температуру батареи, то чего, криминально? В каждой платежке, если я что-то должен, то, что сидит, не заплатить. В чем криминально отвечать? В чем криминально Пусть маленькая, на держи морда, та, которая подписывает эту платежку, так, а ее печатает. А ни одного, прекратить? ни одного в тюрьму никто за то не посадил. Так чего вы не лягают, то не насаживают? Ну нет. такие дебилы. Щоб нам приносили платежки, щоб ми не бігали до них і не спрашували скільки. Вони там сидять, хай посчитають і прийшуть мені бумажку, а я піду за А вони не захочу. І раз. ви говорите, що виділяють кошти, так? Ну, это политика уже пошла, понимаете? Мы сейчас с вами тут на, на лагеря побьемся Нет. и так дальше. Но я знаю одно, что сегодня сотни не сделали вагонов на Крюковском заводе. А там работает пять тысяч народа. Вот, вот на Крюковском стоит вот этот завод, а забрали скелеты. Маша? там. Болеют. Да, ну скелет да, готовый да, стоит. А Неужели не с него -то сделать -то дом? -то детские. Там очень надо перемещать. Там бы желательно все для людей, как вот стоит возле автовокзала. Потому что люди, не знающие правила дорожного движения, и иногда, когда поворот на мост идет отсюда, выскал, то они в это время переходят некоторые. Там очень может, скоро может быть такое что состояние, что людей позбивают. И крайних не найдет тогда никого. Я вас услышал. Я сюда не едет, а на 9 вечера вообще не приезжает. И на, 7, и, на, 6 с чем-то там утра тоже. Народ надо в школу, надо выехать, а есть проблемы. Поэтому, чтобы, чтобы влиять на этих перевозчиков, значит, от них надо быть независимым. Вот если власть так себя поставит, я думаю, что можно многие вопросы снять. Потому что тут вообще на Курчатова да, нет, да, да. нет транспорта. вы, наверное, больше понимаете, чем Вы меня хотите в общеполитическую дискуссию? Нет, просто интересно, что вообще хотим ожидать. Должно хватить ума первое, найти выход из ситуации в Если не найдут выхода из ситуации, не тут это у вас. Не-не, но надо найти выход из ситуации. Если, если думать, что там 5 миллионов народа, а тогда жило в двух областях 7 миллионов с половиной. 5 в Донецкой и 2 700 в Луганске. 7,7 там народа живет На всякий случай. На да, сейчас народ разбежался, там часть выехала, но там миллионы людей. Они были всегда нашими, они по-другому мыслили. Они не могут принять черно-красный прав. Да я думаю, что и мы с вами к этому относимся. Смотрите, то, стоит. Градус, колограссервис, сервис, мясо. В общем, все эти грузовые машины идут. Если не выезжать возле девятиэтажки, этажков через наши дома идут. То есть практически машин я на трассе. Никому, я, например, начальник